и зараз э, Ван накрыв э, подачу Бартуловича Валеев на фланзе в центр. На Канкаву Федорчук, Лысенко. Подключая Ладжонидзе. Подача цього разу м'яч не звалюється і цього разу кривбас забиває 1-0 після передачі Лавжанідзе. Самодін на 22 й хвилині матчу відкриває рахунок у поєдинку. Для Самодіна це ювілейний 20-й гол в чемпіонатах України. І дуже важливий, і дуже справедливий гол для сьогоднішнього матчу, для сьогоднішньої переваги кривбасу. Вона якраз і. Реализуется забытым голом. Я только хотел сказать, как бы в боксерской терминологии, вроде бы позиционное преимущество футболиста прибаса, Вроде бы проходит вот атаки. Сейчас мы смотрим здорово. Лабжаницы делает передачу. А до этого у него свалился мяч. А посмотрите, Кастышин, как хорошо открылся во фланг и отвлек внимание соперника. И конечно, игра в опережение Самодина, но и ошибка в Ангеле правозащитника. Нельзя проиграть такие единоборства. Как правило, защитник должен, в общем-то, был сыграть. А самодин сыграл просто гроссмейстерский и отмечаем действительно прекрасную комбинацию, мастерство футболиста. Вот такие комбинации украшает футбол, а гол это тем более, как говорил Пыле, это маленькое чудо. Ну и учил Лобжанидзе, пас классный вышел из другой стробы как раз точно.